Сегодняшняя цель, конечно, собрать всех людей, которые за здоровый образ жизни, для того, чтобы показать, что город городе Ветровск не просто у нас автомобильный, да, город и очень большой поток автотранспорта, но также есть люди, которые предпочитают экологические виды транспорта всем стандартным, четырехколесным передвижениями, да? ну, а также двухколесники. Цель мероприятия это объединить участников АТО и обычное гражданское население, для того, чтобы опять показать, что мы все нормальные, адекватные люди. У нас также есть нас также есть целеустремление, мы также любим велосипед, также любим здоровый образ жизни, также любим отдыхать и веселиться, да, и участвовать в различных родах массовых мероприятий. То есть нас не пугает ни толпа, ни ничего -то такого. Это такой способ показать и вновь, как бы, скажем, асоциализировать участников АТО, втянуть их в обычную гражданскую жизнь, и показать, что вот мирная жизнь, она -то стоит, то, о чем мы воевали там, оно здесь, и нужно за это бороться. Это реабилитация, которую можно какую-то там а, свость, которую ты привез, ты ее просто в, в велосипед, и ее, она становится уже позитивом, который дальше помогает работать и жить просто в мирной жизни. Велосипедисты между собой. Ружат, и <свят> не так, как автомобили. Когда кто-то кого подрезает, начинают да, какой-то негатив лица, Велосипедисты всегда с друг с другом здороваются по пути. Хочется, чтобы этого было больше, чтобы нас уважали, чтобы на дороге... Мы не боимся никого, если честно, столько лет за рулем, то есть мне не страшно. А вот обычные горожане, которым хочется ездить, это надо поддерживать. Они должны хоть чуть-чуть себя чувствовать защищеннее. Сегодня, как сказать, велопробег, и, и я в первый раз буду ездить на дороге. Мы звёзды.